Псевдоджин, армія 77-ї окремої аеромобільної Дніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, родом з Донеччини. Військова спеціальність зовнішній пілот БПЛА в лавах бригади з моменту її створення восени 2022 року. Доєднався по мобілізації добровільно в серпні 2022-го. Досвіду армійського життя до того не мав. Брав участь в боях в околицях Бахмуту на Донеччині, а також біля кругляківки на Куп'янському напрямку на Харківщині. Характер та інтенсивність боїв постійно змінюються та стають все більш жорстокішим. Розвиток безпілотних технологій в цьому грає чи не головну роль. Своє досить незвичне псевдо Джин отримав, як він сам каже, жартома через те, що неодноразово вже під час виконання бойових задач давав ну дуже магічні результати для своїх побратимів добрі. А для ворога ну дуже дошкульні. До початку російського вторгнення, 24 лютого, 2022 не мав жодного досвіду армійського життя. А вже після доєднання до 77-ї бригади ДШВ брав участь в бойових діях на Донеччині та Харківщині. Війна стрімко изменяются и современные технологии на поле боя являются чинником чинником для достижения потрібного результата из разгрома ворога. Не было ни строковой службы, такого ничего не было. В 22 году, как началась война, в августе месяце я призвался. Ну как призвался, добровольцем пошел в военкомат. Два раза меня отправили, сказали нет. Первый раз сильно много людей было, меня не нашли там по базе. А оказалось просто мои документы где-то потерялись. БЗВП ЗВП проходила даже очень, очень лайтово, можно сказать. Почему? Потому что там были все ребята, те, которые пришли сами, хотели, и то есть это было очень легко, как бы говорится. Ну полоса препятствий, то такое, да. Три раза мы ее проходили. Первый раз проходили, потому что надо было, а потом еще два раза проходили, потому что начальство должно было посмотреть, как мы ее проходим. ДШК, КМ, этот самый ЮАРКа из остальных. Так мы это. В принципе, если по системе Марчи это все изучаешь, то как бы там все понятно и ясно. там Уже все идет по порядку, главное, все правильно понять, как, как что идет, что что, что, что зачем идет, как бы. Бахмут. Бахмут. Изначально я був в первых группах, в Бахмуті. У нас були командири, які вже, вже воювали там. И было немного легче из-за этого. Как бы быстренько прошла адаптация, можно сказать так. Все было, как говорится, без шутки там не происходило. Хоть это был черный юмор, там называют его, но как бы все, все было так. Вроде бы и шутили, и шутили. Было, конечно, и страшно. Не боится только дурак, можно сказать так. Было страшно. Были задачи такие, которые там мы понимали, что эта задача в один конец, но ну, надо было ее делать. И все-таки это все происходило, мы все делали, все, что от нас было зависимо. Это уже полностью зажимали Бахмут, это уже были такие интенсивные бои, это и дроны там летали, и минометка постоянно, не затихала минометка. Вагнер там постоянно лез, я не знаю, под чем они там, они постоянно там постоянно лезли. И неважно, там, их, ну, то есть наши отвечают минометкой. У них еще была такая тактика, то есть они под свои минометы, под свое АГС, они лезут. Трехсотятся от своих же снарядов, трехсотятся и все равно лезут. Под чем они там, это, это просто жесть. Они пытаются там, чтобы наши головы опустили, чтобы не поднимали под минометкой и начинают лезть. Ну, то есть такое было. Все поменялось, все идет вперед, как бы, и э, все будущее вообще за технологиями. Все за технологиями. Сейчас все идет вперед, сейчас война поменялась, подход к ней поменялся, то есть к боевым действиям, тактики поменялись. Мы учимся, наш враг учится. То есть и есть куда дальше учиться, и к чему стремиться для того, чтобы как-то улучшить свои качества постоянно. И наши, и коптеры противника постоянно. Нету такого там свободного окошка, что у тебя там... Это там может быть погода или еще что-то, но наши, наши силы поднимали погоду, в любую погодные условия. Даже если есть риск потери коптера, но если нужны глаза, нашим ребятам на переднем крае, то по-любому коптер поднимается с риском того, что он потеряется. То есть, ну, то, что будет втрата. Городской бой – это очень сложно. Это сложнее, мне кажется, это сложнее, чем вот это все посадки, там, полевые вот эти все войны. Городской бой очень сложно, потому что противник может из-за любого угла, там, рога, дома выглянуть уже, там, можешь идти, а уже там у тебя засада может быть. Они могут подпустить очень близко, а потом открыть огонь. И там уже шансов очень мало. А постоянное обучение, постоянное постоянно надо расти, обучаться. Оно, оно кажется, оно там, зачем оно мне надо? Там, может, некоторые так говорят, зачем оно мне надо? А на самом деле, когда в экстренной ситуации оно само все всплывает, все, там, все твои навычки, оно само все всплывает, но ну, это тоже зависит еще от самого человека, как, оно, ну, как, как у него психика построена. А так вообще... Насколько это уже проверено мной, допустим, это все всплывает тогда именно, когда оно надо, в экстренной ситуации. И ты уже просто на автомате это делаешь в силу того, что ты это делал раньше. То есть ты это раньше пробовал руками, пробовал турникеты одевать, бандажи эти все. Все это тренировался, и это очень-очень полезно. Тренировки, только тренировки. Потому что по-другому никак, никак ты это не увидишь нигде и не поймешь. Надо это постоянно отрабатывать.